Зашел на новый объект, попытаюсь заснять все от и до. Смещаем каналюгу, а то больно уж торчит. Последний этаж, можно и поиграться. На голову уж точно ничего не ебнется. Только если пернатые под нас рут. Всегда закрывай маркер. Я у мамы стройбик. Мультитул в помощь. Бжик-бжик. Главное все сгладить и потом еще смазать, чтоб заходило хорошо. Короче, классические приемчики. Кстати, я этим силиконом даже ключи разводные смазал. Трубы эти мешают, но я их обрежу позже. Они под давлением. Снова смазочка. Сейчас зафиксирую, и все будет канто-мальто. Немного пены, сквознячок тут устроил. Да и холодно нынче. А на шее держатель из трубы Рихау. Бля.